Ю-14 Черноморск, Академии Вячеслав Николаевич Еремеев. Несколько слов по приему в городе Мариуполе. Нет никаких претензий, очень даже довольны. И вообще, скажу всем, что свободная дорога. Даже на два часа мы сократили своего, как говорится, путь, потому что дорога свободная. Встретили очень хорошо, встречала нас машина полиции в сопровождении. То есть доехали и добрались без всяких задержек или там проблем. То есть все как были хорошие мирные времена, поэтому как бы, мы от себя благодарим руководство, руководство, руководство города, там, можно сказать, руководство полиции за такой прием, как за то, находившись здесь сутки, как бы не было никаких как нареканий, только все хорошее. Поэтому то, что там боится или не боится, мы советуем здесь, как говорится, мир и все только чтобы наши дети росли дальше. Вот, ну, ну и поле, искать, да, поле не да. а ну и конечно поле тоже можно сказать, что э, великолепное, скажем, для такого времени поле, то есть приятно всегда играть на траве, чем на искусственном поле, потому что намного вот, эффект, как говорится, мы говорим современного футбола, он к траве быстрее дети привыкают и поле можно сказать очень в очень хорошем состоянии на данный момент, поэтому детям всегда приятно здесь играть, поступать, поэтому кто там еще сомневается ехать или не ехать, мы Черноморец говорит, что надо ехать, вот, вот так. Меня зовут Сергей Витальевич Друи, я один из родителей, который приехал в Мариуполь с командой «Черноморец», потому что все-таки какие-то слухи ходили. Вот. Но по организации все было идеально. Организовано, то есть в 40 километров нас встретила машина полиции. И зеленая дорога была полностью по блокпостам. И, и никаких вот, никакой военной техники, никаких военных я лично вот не видел в Мариуполе в данный, в данный момент. То есть все тихо, спокойно и можно ехать. Как говорится. По желанию можно ехать, да? да? по желанию можно ехать. Спасибо вам большое. Спасибо, Спасибо.